Привет, мам. Что-то мне подсказывает, что в этом году я найду его. Дорога длинная, но я справлюсь. Говорят, встретить духа удачи – плохая примета. Ха-ха, хорошо, что я не верю ни в удачу, ни в приметы. Дух наследия, о котором ты предупреждала, клялся, что научит меня всему необходимому. Но я не дурак. Хватит с меня нарушенных обещаний. Духа свободы я тоже встретил. Она хотела освободить меня от тревоги. Но я не стал ее слушать. Я сам знаю, что мне делать. Вроде бы. Мам, прости, что ушел из дома. Но я сам не свой с тех пор, как он. В общем... Я должен его отыскать. Я вернусь, когда обрету душевный покой. Люблю тебя, мама.